Доброго времени суток. Решил поделиться тем, как я чиню вилку своего нового велосипеда, которая стучит при отскоке. Может, кому-то будет полезно, если кто купил велосипед с такой же ужасной вилкой и гадает, что же там стучит. В магазине продавец сказал, что это такие вилки. У него, говорит, такой же велик и тоже стучит. Можно, говорит, разобрать и попробовать то что-то подложить. В общем, разбираем. Откручиваем отверткой ручку блокировки. Далее откручиваем эти заглушки. У меня самодельный ключик, но можно открутить аккуратно с помощью клещей. Достаем так называемую блокировку и пружины. Внутренняя трубка прикручена к штанам болтами. Болты, в свою очередь, закручены к такой штуке. У нее левая резьба. Откручивается тяжеловато, наверное. Намазан фиксатор резьбы какой-нибудь. Болт держим головкой с длинным воротком и откручиваем. В общем, вот так выглядит внутренность, обычные пружины. Я почему-то думал, там должен быть амортизатор, регулятор жесткости, вот такие пластмасски с двух сторон. И внизу вот такие болты. Тот, что снизу на фото, болт с заводской резинкой. Сверху резинка, которую я вытащил для эксперимента, потому что выяснилось, что стучит внутренняя трубка об эту резинку. Но с новой резинкой ничего не вышло, стук остался тот же, если даже не громче. В другой штанине вот такая видерсия. Блокировка вилки. Когда я ее увидел, то понял, что лучше ей не пользоваться. После неудачи я решился на более серьезные изменения, увеличил болты и приварил к ним пружины, чтобы они гасили удар вместо резиновых прокладок. Эти пружины пришлось укоротить на 2-3 витка, чтобы все уместилось в штанах вилки. И дальше вы увидите результат.